мы таких вытащили два да, он же мы его будем отпускать без обид отпускать? у нас да. договор с хозяином озера и одного и второго мы вообще всю рыбу отпустим что словили пусть растет а вся маленькая одного ночью отпустили засняли это второй у них разница 150 грамм. Да. Ну конечно, что же мы? О, ночью брали вы? Да, да все ночью. Он ночью да. берет. Он малышню да, выпускает даже. тоже. Он не возьмет. Трой. Ну, вот Надо всем сходить, тем, блядь, тоже мы не ставили. Ну, особо да, ничего да, не слышали, там, честно да, скажем. Не слышно было, что они там что-то поймали. Нет. Я бы на На эту, да? на эту, да? Планктон? Планктон, да. да жалко таких брать, ну нафига не нужно Ну, он не сильно его и поешь, там. Был бы такой, знаешь, там, два килограмма можно взять, домой было ну, Карпики ну, конечно, что... эти тоже, ну что их брать, блин? Нет. Карасями. Жалко, жалко. Так мы карпа вообще подпускали сразу, грамм по 300, по 250 попадали. Карпа, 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 карпа завезли, да. ну, а, эти, а эти такие ну, еще весь. Да yeah, это тоже завезли. Завезенный И карась, и Вон они такие... прям гримпист, всех отпустил, бля.